Пошли смотреть Молитва Радуга. Ну, рассказывай, где мы. Мы на набережной. А сзади нас там речка. А там утки плавают. Ты еще там делаешь? Залезла. Да, Куда залезла? на дерево. И как тебе? Хорошо. Угу. Первый раз в жизни залезла. Я не разворачиваюсь. Да? Угу. Или... Да. Че, никак не получается, что? Все, вставай. Во. Во. Алина, тут вот это... Давай вот на это лучше. Давай, вот на это. Да. Вот, держись крепко. Во. Давай следующий. Во. Ручками перебирай. Во, молодец. Я просто висну на руках. Угу. Все, я дальше не полезу. Спасибо, до свидос. Не спускаться. Там надо... А невозможно и возможно, если это придумали, то это возможно. Угу. Что-то я как-то не то сделала. А, я, короче, поняла смысл. И сейчас мне надо как-то этот смысл. Или я этот смысл не пройду и упаду. Это возможно? Сюда. Папа вот подошел. Это тут держать равновесие? Угу. Можно муравей, если я вас буду. А вот представляешь, если бы тут не было вот этой, а ты еще снимаешь меня, Угу. то бы вдвоем с тобой друг. Нет.
все-таки там не полезла, перелезу сюда. Слишком сложно. Здесь уже для меня. Руки устали, мне надо расплавиться. Расплавиться и расплавиться.